Давайте посмотрим, что на завтра. Так, на завтра давайте снимаем завтра розовые очки. Какие-то выходы из иллюзий. Получите какие-то новости неожиданные. У кого-то приходит мужчина неожиданно с контактом, знаете, сомневался как-то вот, ну, проявляться, не проявляться. Ну, в общем, выходит он из своих там каких-то тоже иллюзий, да. Идет с каким-то предложением, с каким-то разговором идет. С каким что-то хочет поговорить. Ну, вы знаете, он идет такой настроенный на победу, что все вот будет так, как он хочет. Да, будет, так будет. Планы его осуществятся. Но идет с любовью, идет кому-то с подарками, с признанием любви. Ну, мужчина идет с взаимными чувствами. Кого-то проиграется мужчина, как бы, знаете, из прошлого. Вы для него такая императрица. Не смог забыть, идет, да, идет кого-то на расстоянии, с дорогой, предложением, да, то есть предложением остается.